Якщо вам дійсно потрібна ефективна реклама, телекомпанія СТЕП має найбільшу глядацьку аудиторію та демократичні ціни навіть у прайм тайм. Добрий день, уважаємо желтоводці. Тема сьогоднішнього нашого зустрічі з вами це платежі населення, котрим назначена субсидія. Вы знаете, что те слои населения, которые имеют низкие доходы, согласно нормативных документов в Украине, имеют право на получение субсидий. На сегодняшний момент коммунальное предприятие «Желтоводство и проанализировало ситуацию с платежами. Жителям, которым назначена субсидия, они должны, вы знаете, проплачивать обязательный платеж. То есть та сумма, которая ежемесячно должна оплачиваться людьми. Обращаю внимание тех граждан, которым, у которых есть переплата по субсидиям. Значит, на данный момент пока этот вопрос вас не касается. Но жители, которые начиная с октября, ноября и декабря месяца не проплатили ни копейки со своего обязательного платежа и на настоящий момент имеют долги, они могут согласно действующего законодательства лишиться субсидии. Мы вынуждены делать такой анализ каждый месяц, законодательство нас обязывает это дело делать и подавать необходимую информацию в ОПСЗР. По данным, на сегодняшнее число, 496 человек с октября по декабрь месяц, как я сказал, не имеют не, не сделали ни одной копейки проплаты. Поэтому эти жители, если они не сделают правильных выводов срок до конца следующей недели и не проплатят свои обязательные платежи по этим трем месяцам, мы подаем эти списки в УПСЗН для принятия соответствующих решений. Ну вот обращаю внимание, например, есть жители, которым, собственно говоря, субсидию надо, вернее, обязательный платеж состоит, например, 3 гривны 19 копеек, не проплатили. 1276. То есть минимальные платежи, вот жители не проплачивают даже такие минимальные платежи. То есть уважаемые жители, плательщики услуг за тепловую энергию, если вы не выполните свои обязательства, будете проплачивать полные суммы из тех тарифов, которые насчитываются. Тариф за декабрь, я напомню, 34 гривни, 71 копейка. Умножьте на свою площадь квартиры и увидите ту сумму, полную сумму, которую надо будет оплачивать. Поэтому я думаю, что выгодно сейчас пользоваться государственной субсидией. Я вас призываю еще раз, к концу следующей недели обязательные платежи сделайте. Мы получили, Управление труда и социальной защиты, получили списки неплательщиков обязательного платежа со стороны КП ЖТО Стопломережа. Это список 496 семей, достаточно большие такие. Поэтому мы когда отработали эти списки, я обратился к городскому голове с предложением о том, чтобы все-таки предупредить жителей города Желтой Воды, что нужно этот вопрос решить обязательно с КП Желтого Стопомережина. Иначе другого выхода законодательство не дает. Конкретно 848 я постанова Кабінету міністрів говорить следующе, я просто процитую. Надання раніше призначеної субсидії припиняється за поданням житлової експлуатаційної організації, житлово-будівельних кооперативів, об'єднань співвласників багатоквартирного будинку та організацій, що надають житлово-комунальні послуги, якщо громадянин, якому призначено субсидію, не сплачує вартість фактично спожитої послуги з урахуванням розміру призначеної субсидії, за винятком випадків пов'язаних з затримкою виплати заробітної плати, пенсії тощо, яка підтверджується відповідними документами. Це говорить о том, що наше управління об'язано прекратить субсидію за поданням комунального підприємства. Поэтому по договоренности с городским головой, с КП Желтого Стапломережа, мы просим вас проплатить обязательный платеж до, до конца следующей недели, до 26 января. Если вы этот вопрос не решите с КП Желтого Стапломережа, мы вынуждены прекратить вам субсидию. Если вам действительно нужна эффективная реклама, телекомпания «Степ» имеет наибольшую глядательскую аудиторию и демократичные цены, даже у Prime тайм